но в то же время сложно. Чтобы понять, то, что мы делаем, это сейчас мы просто привыкаем, мы ничего не учим с вами. Это нереально за два часа научиться демонстрировать работу с палкой. Но это должно вас заинтересовать, что в жизни есть какие-то нюансы, которые позволяют вам... Я не хочу человека бить, я хочу взять его на контроль. Я использую эту палочку. Можете... Или... Можете... Я позволяю делать... Я ничего не я делал, я взял человека на контроль. Еще. Я не хочу... Я не хочу человека. Я человеку делаю очень нехорошо, очень Это все позволяет использовать палку. Но палка, помимо того, что она делает болевые контроли, удары... Она еще и производит броски Это еще сложнее, но интересней Но для этого, чтобы делать Вы должны уметь ей пользоваться, по-другому никак Это позволяет нам защищаться от ног От рук, разницы нет Правая нога на меня мягкая Это очень больно Я уже знал, что это будет Видите, он улыбается Почему? Потому что я рассказывал про сахарную кость трубчатая кость, и я на нее воздействовал Очень неприятно Палка позволяет мне иметь навыки в районе, ну как я называю, мясо. Я человека положил, человека переведу. Я ее использую, я ее использую как хороший предмет но чтобы ее понять ей надо заниматься вы не можете научить собаку за одну, за одну тренировку научить команду спас это абсолютно нереально поэтому я вас не буду научить за одно занятие и какой бы ни был опять этот инструктор я вам могу только рассказать, показать о смысле, чтобы вы... не интересно я хочу смотреть я хочу заниматься, проявить интерес вот задача, все какие есть еще ко мне вопросы по палке? Шкуру, Я покажу Евару, e Японцы. Японцы придумали такие свойства, как Евара. E Евар e это вообще массажная была палка. И в старое время ну, ее делали помимо массажей, по точкам и так дальше. Ей же ее использовали как предмет оружия. Она бывает округлой формы для точков, для секущих ударов. Я секущий его движений. И заканчивая, а, острием. Это еще интереснее, это еще больней. Мы же в наше время можем использовать то же самое, но только используем железную ручку. Каким образом, мне задают вопрос, я могу применять железную ручку? Кроме вот да. а, я. я наношу ударную технику, я беру человека на контроль. Заметьте, я воздействую на пальцы. Да? Мне не интересно это. Я усилил <связь> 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 Люблю, Три года мазахист, у меня мазохи из детству. Но зато раз, понять, ты сам ты ты да, да, да. Почему я же объясняю? Да, да. Почему японцы? Мне задают вопрос, почему не Китай, не Вьетнам, не Америка, не Россия, там и чуть-чуть. Потому что у них это наиболее изощрено, наиболее структурировано и методологически выложено с обоснованием. А я, как человек разумный, меня всегда интересует, почему, и как, и сколько. Да, реально. А там везде хаос. Вы придете в любую секцию бокса, там то придете и скажете, сколько у вас конкретно ударов? Миллионы. Сколько у вас бросков? Миллиард. Это бред. Это бред. Человек не понимает структуры. А структура это дает то, что мы можем двигаться. Я могу составлять слова, я могу делать предложения, я могу писать, сочинять сочинения. То, что я сейчас делаю, мы учим буквы. Потом мы будем учить слога. Потом составлять предложения, а потом все будут писать сочинения. И у нас у всех разное сочинение. Я пишу сочинение такое, он пишет лучше. Мы делаем все одинаковые движения. Но на самом деле оно разное. Абсолютно разное. Почему? Физиология у нас с вами различная. Физика, сила, мышцы и так дальше, смысл понятия. Но общая есть структура: буквы, слога, предложения, соединять. Смысл понять? Какие еще вопросы? Что еще? Я могу, сказать, что -то что -то показать, что такое Кстати, сложное, Очень, это а? очень мне кажется сложная техника. Когда на тебя нападают да. ну, темно, ты не ожидаешь а сделать такую технику с палкой, а Я то, что сейчас показал, специально такую вещь, чтобы вам было интересно, да? На самом деле, если вы возьмете палку, дайте еще, зонтик, и человек подойдет к вам, ну условно говоря, на улице в темноте, и вы поймете, что уже все, то, конечно, если ударить по коленям, то уже от этого достаточно, потому что удар человека по коленям, удар по голове приводит. А зонтик А? Не все удар. Да. Запросто, зон... Запросто. Главное, применяя любое оружие, знать, куда применять. И какую силу на это задействовать, механику, да, какое механическое воздействие. Зная это, вы будете делать то, что надо. Если вы имея свой слабый вес, там условно говоря, и человеку тыкнете, просто в горло, все, о -о -о -о, это я уже понимаете, да? Все шансы убежать? Сто шансы. Главное, я вам рассказывал пять основных тактических свойств тактики боя. Первое, то, что я говорил, что вы должны сделать. Вы должны отдать или согласиться, что вы хотите. Второе, вы можете просто убежать. Еще не пойти три, туда. Ну, не пойти. Третье, вы можете закончить словесно наш поединок. То есть его остановить словом. Расслабить, поговорить, рассказать шутку. Или же он пацан строященный. Вы видите, что ты... А ты не знаешь, что Вася Меченый только откинулся. Не знаешь, где живет? Он в шоке. Почему? Потому что я словесно спросил. Вася Меченый зона откинулся. О, я его знаю. О, вопросы? Так. Понимаете? Вот эти вещи очень важны. Или же вы уже решаете принцип принятия его. Вообще любое оружие применяется тогда, когда есть непосредственно угроза в вашей жизни. И вариантов ноль. То есть вас пришли, например, убивать или бить конкретно. Ну то есть или уже сейчас конкретно насилие. Есть варианты, кстати, потому что он симпатичный. Вот, но. Но, то есть э, любое применение ну, ответной силы, в первую очередь, и для мужчин тоже, это кажется, что вот мужчина думает, а там, если трое сидят пьяных, я пойду через них, я же не буду обходить, я мужик. Типа, нет, нормальные воин, спокойно ну, Женщин другая логика. Да? Они не бьют, лишь бы отбить, Заметьте, а добивают. Мы... Женщины, мы с вами не рассматривали Ва? групповое да. нападение, мы не рассматривали да. очень страшные да. вещи. Но вы должны понимать, что я, как сказал, единоборство – это наука, а передача и воплощение – это уже искусство. И как науку любую вы должны изучать. Если вы не можете за один час, или за два часа, и за десять часов, ничего не будет. Ну, мало так это, когда надо бы прийти одно на занятие по английскому послушать и начать выдавать. Ну, вы не можете, это абсолютно. Еще какие вопросы есть? Имеется, что вы не просто, а, а вот там Абсолютно нет. Объясню почему. Зная свойства предмета… Мягкий зонтик. Свойства предмета. Да? Вот. Давайте ну, я. Давай. Давай. давай, давай. А как? Да. То же самое. Берите, как выбрали. Берите, меня. как Как выбрали. Да я не бью. Туда не бить. Туда не бить. Я не бью. Я не бью. Я просто показываю. А, я просто объясню. Зная свойства… Вы боитесь причинить боль другому а человеку? А можно? Бить. Тупой конец. Вообще ничего не составляет. Мягкий. Да. Это уже социотехника. Да. Ну, вы же падать не умеете, извините. Ну, я... Нам же падать. Я просто вы... извините. Вот это падают мешки. Так. мешки. То есть я использую... Давай, Давай. Давай. я использую конечный... Конечный... Конечный использую конечный продукт. Подтяну. Включи ногой! <региры> <региры> это йога. Но. Это бесплатная йога. То, что я вам показал, не требует вообще никаких. Живая, <служдая> <и эки. плодисмент> <«Жавай>, нормально, <служдая> хорошо. Так ему точно так же больно. Не думайте, что он там большой. Если на нем